В случае чего, как будем воевать с Китаем? Ведь их миллиард с лишним. Справимся не числом, а умением, как евреи с арабами. А евреев-то хватит? Ха-ха-ха! Два человека встречаются на том свете. Первый спрашивает: «Как ты сюда попал?» «Упал с 14-этажного дома, а ты?» «Смотреть надо, куда падаешь». Ха-ха-ха! Стук в дверь. «Кто там?» «Полиция. Никого нет дома». «А кто говорит?» «Говорит Москва, 12 часов московское время». Ха-ха-ха! Мужчина и женщина отгадывают профессии. Женщина. Моя начинается на «Б», заканчивается на мягкий знак. Неловкая пауза. Библиотекарь, отвечает женщина. А то, что вы подумали, мое хобби. А,